Чуть-чуть просто отнесусь. Олег Деревянко меня зовут. И я как все-таки, наверное, будущий кандидат в мэра, меня скоро, наверное, зарегистрируют. Отнесусь к этому, к, этому, к этой концепции. Но скорее больше даже сейчас сначала к вашему вопросу. Я просто личный опыт расскажу. Вот задумали мы в прошлом году с инициативной группой фестиваль Play Me I'm Yours. Ну, не задумали фестиваль, фестиваль на самом деле существует. Международный проект очень большой, который существует во всем мире, связан с тем, что пианино устанавливается в публичных местах, любой может подойти и сыграть. Там сначала есть арт составляющий проект, они расписываются ну, с определенной концепцией. Потом, кроме того, что каждый может подойти и сыграть, еще, естественно, там производятся, ну, есть планированные мероприятия, и музыкальные, и там, танцевальные перформансы, литературное чтение под музыку и так далее. То есть большой такой проект, он прошел уже в 43 городах мира мы там, обратились, договорились с мастер-классом, партнерство, и вот нужна поддержка города, нужно место получить там и так далее. И начали мы общаться с городом. В первых несколько месяцев ушло на то, чтобы город понял, это пойдет по линии департамента туризма, по линии департамента культуры, или по линии департамента внимания архитектуры. Потому что архитектурный департамент задумал реконструкцию подола, и им классно было принять культурный проект, который бы тоже продвигал подол, и поэтому они думали о, классно, мы тоже хотели. И почитывая, что пианино на Крещатике, вот это, которая стоит, ставил департамент архитектуры для того, чтобы продвигать свою концепцию архитектурную, они хотели взять этот проект тоже и, и, и с ним работать. Вот, и мы вот ходили там, встретились с одними, со вторыми, с третьими, в итоге Одни съехали с темы, как говорят по-русски, другие там еще что-то. В итоге мы оказались в департаменте культуры. В департаменте культуры нам пообещали на него деньги. В итоге сказали, что точно. В итоге в этом минуту у нас хорошо нет денег, все-таки не будет. И мы начали заниматься краудфандингом. Но ну, вот, несколько месяцев мы, ну, в принципе, потратили только на то, чтобы понять вообще с кем там Общаться по этому проекту. хотя все, что от города надо, это места утвердить. Вопросы места подтвердить, потому что только у нас есть подтвержденные места, мы можем там со спонсорами общаться, мы можем с людьми общаться, которым интересен этот проект и так далее. Поэтому я считаю, что эту концепцию, наверное, там, ну, и я понимаю, например, вопрос ваш так, что есть в том числе вопрос как -то к использованию терминологии просто это не научная концепция. Я считаю, что мы не должны тут к ней относиться как какой-то вот ну, с таким, таким научным методологическим подходом. Это видение, я бы сказал. Может быть, если мы возьмем слово концепция, уберем, и возьмем слово видение, то все станет на свои места, да? Это видение там вот того, как это могло быть модель. Да? Видение модели, там, да? видение модели там городского управления. И тогда у нас не будет там моментов связанных с тем, что Потому что концепция, я согласен с вами, это нечто концептуальное, да, и которое четко можно определить. Вот. Поэтому, что касается видения этой модели, мне э, есть вещи, которые здесь импонируют. Э, Импонирует мне то, что здесь разделяются уровни управления, и впервые там, скажем, декларируется, что декларируется проектное управление как очень важный принцип, э, который необходим для того, чтобы в городе что-то происходило а не только операционная. Потому что у нас, если пойти, на ну, функции города, начиная от функции города, почему-то у нас по закону столица, функция, основная функция столицы ⁇ это не обеспечение там, качества жизни людей, их там, потребности в образовании, культуре, науке там, и так далее. Да? А основная у нас по закону столица, основная функция города, ну, все, наверное, догадаются, это обеспечение функционирования органов государственной власти. Вот офигительно, у нас, извините, самая главная функция города. Поэтому надо начинать в том числе с изменения закона о столице, по котором функция города будет столица как пример для подражания для других городов с точки зрения того, как нужно работать с культурой, с образованием, с наукой, с развитием публичных пространств, с обеспечением мобильности людей. Это тоже очень важный момент. Мы проблему с вами называем. Транспортная проблема. Нет транспортной проблемы. Есть проблема мобильности людей. Потому что когда мы называем проблему транспортной проблемой, мы ну, транспортом занимаемся. Сейчас мы решим проблему троллейбуса, будем заниматься проблемой автобуса, потом заниматься проблемой такси, а потом будем заниматься проблемой маршрута. Это неправильно. Нужно назвать проблему правильно, проблема мобильности людей, и тогда ее решать в комплексе. Ну, это просто небольшая рефлексия, и я считаю, что это первая дискуссия. Мне кажется, что э, очень важно, чтобы этот цикл продолжился и чтобы мы постепенно вышли на ну, какое-то общее видение. Тем более, что вот здесь есть Сергей, пойдет тоже присутствует. И Мне кажется, что одна из основных тем, о которой мы должны говорить в контексте управления, это каким образом мы будем внедрять реальную, реальное влияние громад на управление городом, каким образом мы будем внедрять, внедрять механизмы прямой демократии каким образом мы будем внедрять и когда механизмы прямой электронной демократии. Потому что когда мы это сделаем, мы изменим систему. Пока мы это не сделаем, пока мы будем просто менять, скажем, там, функциональные определенные элементы, мы будем находиться все равно в системе, когда городом управляет кто-то. И если это кто-то, которого мы выбрали хорошее и то все может быть более-менее хорошо. А если не очень хорошее, не очень качественное, то все будет опять как всегда. Вот. Если же мы после этих выборов, дай Бог, или если не после этих выборов, тогда будем дальше бороться, и после следующих выборов, изменим систему управления именно городом, тогда мы сможем сказать, что мы закончили революцию, потому что она закончится, когда изменится система, когда мы передадим реальную власть громаде, и она сможет управлять городом, а мэрия и депутаты, и мэр будут выполнять задачи, которые ставят громада, и мы тогда спокойно сможем к ним относиться как к наемным менеджером, который будет бороться за назначение на должность, точно так же, как СИО борется за назначение на должность компании, предоставляет свое резюме, там, рассказывает, что он может, чего не может. Вот, ну, это мое видение, моя рефлексия. И, и я Руслана хочу поблагодарить за то, что он проработал. Спасибо. Ну, я думаю, я думаю сейчас ну совсем, я думаю, что ну, каждый может быть высказался, потому что Прямо вот так рисовать, как в нарисуешь. Может, сердец это прямой демократии скажет, потому что считаю, что это важно, чтобы все это услышали, и может быть, чтобы это тоже и на камеру прозвучало, потому что это одна из самых важных вещей, которые, на которой мы точно все должны сконцентрироваться, по моему мнению.